при луне, когда косые крыши лижет металлический пожар. Из окна случайного я слышу сладкий и пронзительный удар музыки и чувствую, как холод счастья мне душу обдает. Кем-то ослепительно расколот лунный мрак, и медленно в полет собираюсь. Вынимая руки из карманов, трепещу, лечу. Но в окне мгновенно гаснут звуки, и меня спокойно по плечу хлопает прохожий. «Вы забыли», — говорит, — «летать запрещено». И застыв в венце из лунной пыли, я гляжу на смолкшее окно.